Здравствуйте, дорогие зрители! Я приветствую вас на третьем выпуске нашего проекта «Беседы у камина». Сегодня мы продолжаем заданную в прошлом выпуске тему современного искусства. Темой нашего сегодняшнего выпуска станет современная русская литература. Нашим гостем сегодня является Андрей Сергеевич Рослый, доцент кафедры отечественной литературы Южного федерального университета. Здравствуйте. Здравствуйте. Собственно говоря, начать, наверное, следует с вопроса: русская литература вообще насколько отвечает современным тенденциям? Можно ли называть современную русскую литературу действительно современной в контексте западной и общемировой литературы? Можно, причем можно называть ее современной русской литературой со всей ответственностью. Потому что современная русская литература сейчас является, я бы сказал, таким активным участником мирового литературного процесса. И если мы возьмем даже такой срез современных авторов, мы увидим, что они переводятся. Они актуальны, они обсуждаются на уровне литературы мировой, и, безусловно, современная русская литература – это та литература, которая развивается в русле, скажем так, развития общемировой литературы. Это общепризнанный факт, и раньше было такое, знаете, расхожее рассуждение, что литературного процесса у нас нет, он там в таком состоянии замороженном. Нет, литературный процесс у нас есть, и еще какой, только успевай читать, и причем читать не только на уровне, скажем так, твоем родном, да, но и видеть на реакции, и наблюдать реакции других зарубежных писателей и критиков на то, что происходит у нас. Если говорить о каких-то конкретных общих тенденциях, есть ли что-то, что объединяло бы современную русскую литературу, какие-то общие мотивы? В принципе, наверное, стоит сказать о своего рода возрождении внимания к реалистической проблемаике. Вот то, что называется новый реализм, то, что уже достаточно долгие годы, я имею в виду, я мыслю масштабами десятилетия хотя бы, эти тенденции сейчас очень характерны. То есть мы возьмем творчество того же самого Захара Прилепина, мы возьмем творчество Андрея Геласимова, мы можем обратиться к творчеству других современных авторов, которые отмечены этой, сказать, печатью принадлежности к новому реализму, и Санаева, прочее. Да? И мы можем сказать с абсолютной уверенностью, что в свое время литература, устав от некоторых мыслительных конструктов постмодернизма, эта часть литературы начинает поворачиваться к способности рефлексировать над реальностью, оценивать действительность в том виде, в котором она явлена взгляду художника. С этой точки зрения, с одной стороны, движение к новому реализму, с другой стороны, какой-то небывалый подъем интереса к искренности. Пожалуй, можно назвать ее, новой искренностью, потому что возьмем, допустим, того же прекрасного писателя и филолога Андрея Асацатурова. Его произведения, они преисполнены этой искренностью, это очень и очень личные произведения. Это фактически почти мемуарная традиция, но мы понимаем, что это не мемуары, а художественное произведение, но художественное произведение, созданное так, что мы зачастую не можем понять, где здесь лирика, а где здесь бытописание. Пожалуй, две эти тенденции. И третье, мы же не можем забывать про то, что активно действуют и наши великие постмодернисты или постмодернисты. Мы видим, как Виктор Пелевин выпускает фактически по роману в год. И последний его роман «Искусство легких касаний» — это именно роман, несмотря на то, что многие называют это произведение циклом 3 повестей. Это именно роман, он объединен одной структурой, одной идеей. Этот роман поворачивает нас к старому доброму постмодернизму. Мы видим, что актуально сейчас творчество Сорокина. И сейчас, если говорить про такие тенденции развития современной русской литературы, это тенденции
ну скажем так, с одной стороны эклектичные, потому что очень много всего уживается в рамках буквально десятилетия. И с другой стороны, в этой эклектике мы можем четко выделить определенные направления, то есть новая искренность, то есть внимание к реализму, к новому реализму и продолжающая оставаться актуальность постмодернизма. Сегодня жизнь большинства людей, мне кажется, абсолютного большинства, во многом происходит не только в реальном мире, но и в мире виртуальном. Насколько этот виртуальный мир изменил облик русской литературы? Ведь были же эксперименты с сетературой, были многочисленные интернет-произведения. Куда эти эксперименты нас привели и пришли ли они в итоге к чему-нибудь? Ну, мне кажется, что эксперименты эти ни к чему не привели, просто потому что как бы, на то они и эксперименты. А в тот период, о котором вы говорите, время развития сетературы или сетевой литературы, это как раз таки период, когда литераторы, причем литераторы не только гуманитарии, да, потому что сетевая литература приходила в первую очередь в середине 90-х, в начале 2000-х, приходила через тех, у кого был доступ к компьютеру и к сети интернет. И, как правило, это были те, кого мы сейчас так в кавычках называем технари, да, это люди IT-специальности, это инженеры, это математики. Так вот, сетевая литература как эксперимент была экспериментом, потому что есть даже такое классическое понимание, что это ряд экспериментальных текстов. Зачем этот эксперимент создавался? Для того, чтобы, вот смотрите, для того, чтобы посмотреть, что происходит с языком, когда он начинает жить в ранее непривычной для него среде. То есть процесс происходит следующее. Слово, выходя в просторы интернет-пространства, обладает ли оно какими-то другими принципиально иными возможностями или нет? Вот этим вопросом задавались литераторы. И Александр Генис, прекрасный литературный критик, отзываясь на появление на американском рынке электронной книги с доступом в интернет, постулировал следующий тезис. Он писал о том, что компьютерный лист – это волк в овечьей шкуре. Он притворяется бумажным листом. Но на самом деле за компьютерным листом мы можем увидеть новые нарративные стратегии. То есть какие-то нарративные стратегии, какие-то стратегии рассказывания, да, какие-то стратегии передачи истории. Все очень просто. Это возможности гипертекста, это возможности абсолютно другого диалога с читателем, это возможности коллективного авторства и, в конце концов, это возможность такого разросшегося текста, такого ризоматического характера. Ну вот, допустим, эксперимент, который остался экспериментом, знаменитый роман Романа Лейбова «Роман». Роман, который был написан с помощью читателей, он был опубликован в интернете, и, по сути дела, как бы исходный текст романа был вот такой, да, небольшой абзац. Но возможность этого текста была в том, что фактически каждому слову этого романа ты мог дописать свой текст. И получалось такое, с одной стороны, письмо дяди Федора родителям из деревни Простоквашино, а с другой стороны, плод коллективного творчества. Случилось что? Случилось то, что у романа было гораздо больше писателей, чем читателей. И в итоге сетевая литература пришла к следующему пониманию, что, собственно, литература, как писал Дмитрий Горчев, прекрасный писатель, великолепный автор и деятель той самой сетевой литературы, так вот, Горчев писал, что литература, она и в Африке литература, она останется литературой. 90-е, середина 90-х, начало 2000-х просто-напросто литераторы собрались для того, чтобы испытать вот это новое для них еще образование, текст в интернете. Испытали. Оказалось, что текст по-прежнему остается текстом и с теми же самыми возможностями, какие есть у него на бумаге.
Потому что художественное произведение не зависит от носителя. Это то, что рождается в ходе диалога между читателем и автором. Меняется только носитель и способ дистрибуции, да, способ донесения информации до читателя. Это изменилось. Но сама сущность художественного творчества осталась. Поэтому эксперимент был, ну да, я считаю, проведен, но он ни к чему не мог привести совершенно. То есть он просто был таким экспериментом, чтобы понять еще раз, что литература уникальна и не зависит от того носителя, на котором она доставляется до читателей. Я имею в виду как вид искусства. И это дало основание Сергею Чуплинину констатировать: фанатики литературы, фанатики сетевой литературы повывелись. Почему они повывелись? Да просто потому, что принципиально нового в литературном процессе ничего не произошло. Появилась новая среда. Но появление новых технологий и, вот как вы сказали, виртуальный мир очень сильно облегчило доступ, скажем так, около литературным явлениям. Сейчас я, там, условный поэт, могу достучаться до своей условной аудитории с помощью новых средств коммуникации. Сейчас мне не нужно посредничество печатного станка. Сейчас мне не нужен редактор, ну как бы нужен редактор, но в принципе нет. Сейчас есть многочисленные сервисы, которые публикуют, сразу скажу, разного качества прозу и поэзию, прямо разного качества, но возможность автора расширяется многократно, в разы. Опять же, в чем эта возможность? Это возможность дистрибуции, это возможность обращения к читателю. И мы видим, что многие современные авторы эту же возможность используют, но для того, чтобы войти в контакт со своей аудиторией. И поэтому здесь мы, вот в современном виртуальном мире, мы видим процесс, который как бы состоит из двух частей. Две особенности, вернее, есть у этого процесса. Первая особенность в том, что литературный процесс стал более доступным для многих, для кого он раньше был закрыт. И опять же, это не хорошо и не плохо. Я не буду говорить там какие-то вещи, такие снобствующие о том, что испортилась литература, вот сейчас пишут все, что угодно. Пожалуйста, ты можешь зайти, воспользоваться сервисом Reader.ro и опубликовать свою книжку. Вот сейчас ты зашел, ты ее напечатал, автоматически программа тебе ее сверстала, и ты можешь заказать себе даже печатный экземпляр, он тебе придет, ты писатель, окей. Да? Есть там BookMate сервис, куча сервисов, я не говорю про Стихи.ру и Проза.ру, это обязательно. Куча сервисов, которые предоставляют тебе возможность входа в литературный процесс. Но давайте попробуем посмотреть, какие произведения художественной литературы самовходящие мы сейчас знаем. Ну, то есть мы знаем явление Марта Кетро, писательница, или писатель. Я тут сейчас в феминитивах не силен, знаю, что для автора это для авторки это важно. Нет, не договорю, сбился. Да я не тороплю. Давайте. Вот, значит, это Марта Кетро, это Вера Полоскова, это, кстати, прекрасный поэт Анна Рус. И в общем и целом это авторы, которые начали свою активность в сфере сетевой литературы и продолжают же в сфере, ну скажем так, литературы официальной. Вот это вот одна тенденция. А другая тенденция, другой процесс, он, безусловно, связан с исследованием возможности слова, которое существует в интернете. Здесь мы можем говорить пока что только действительно о текстах, которые экспериментальны по своей сути и не отличаются от экспериментальных текстов, которые на протяжении до 20 века появлялись только без компьютеров. Вот, то есть форма и дистрибуция, и процесс донесения текста до читателя. Хорошо, форма и дистрибуция. А разве не поменялась роль и само понятие литературного канона из-за появления сети? В чем вопрос? Литературный канон, кто его задает? Хороший вопрос, есть много взглядов на этот вопрос. То есть литературный канон, то, что принято официальным литературоведением,
то, что принято критиками, то, что принято большинством читателей, как то, что как бы относится к высокой литературе. Юрий Михайлович Лотман писал о том, что каждое поколение наследует своего рода легенду о литературе, то есть каждое поколение наследует своего рода литературный канон. И, допустим, в пушкинские времена Пушкин не входил в литературный канон сначала, а в наши времена Пушкин, безусловно, часть литературного канона, но, скажем, там Вера Полоскова, не знаю, почему еще говорим о Вере Полосковой, можно ли ставить два этих имени на как бы в один ряд, но он, тем не менее, не входит в него. То есть литературный канон, который формируется сейчас литературоведением, толстыми литературными журналами, критиками, он, мне кажется, он не сильно трансформируется. Сам по себе может быть, но сохраняется ли в современных условиях его функция наставника для читателя, функция руководящей руки? Безусловно, безусловно. То есть вот смотрите, даже вот еще о чем мы не сказали, что формирует канон, это безусловно литературные премии. Вот мы берем книжку, там написано «Русский букер», ну, который, к сожалению, почил в Бозе, но тем не менее, или там написано «Большая книга», или там премия «НОС». И мы понимаем, что это как бы approved. То есть это то, что прошло определенного рода проверку экспертным сообществом. Окей, а судьи кто? А судьи — это те же литературные журналы, это те же литературные критики, это тоже литературное сообщество. То есть в этом плане наполняемость литературного канона, она как бы принцип ее не меняется. То есть мы знаем издательства и журналы, которым мы доверяем. Допустим, я понимаю, что все книги, которые выходят в издательстве Елены Шубиной, они автоматом рекомендованы к прочтению человеком, который хочет понимать, что такое современная русская литература. Книги, которые выходят там в других менее крупных издательствах, как бы вызывают, в принципе, вопросы, и тем более вызывают вопросы книги, которые самопубликуются. Но это не значит, что литературный процесс существует только в рамках этого канона. Это значит, что мы сейчас живем в пространстве доступного слова, и в этом пространстве доступного слова очень много текстов, огромное количество текстов. И есть тексты прекрасные, но о которых мало кто знает, потому что не хватает критиков, потому что не хватает читателей, потому что не хватает, как ни странно, каналов коммуникации, потому что не хватает определенного уровня доверия к автору. Есть большой массив этих текстов. И задача, наверное, современной критики — это все-таки погружаться не только нырять в этот канон, да, то есть я имею в виду канон современных текстов, но и смотреть, что еще существует в литературе, скажем так, большого круга, не малого избранных, а вот как бы в большом кругу. Это очень сложная задача, но я думаю, что она необходима. Можно говорить о том, что литература уже довольно давно, еще веке в 20-м, утратила свой статус ведущего искусства, определяющего мировоззрение. Таким сперва стало телевидение, кино, сперва кино, потом телевидение. Сейчас основной канал медийный — это постепенно завоевывающий все больше и больше места интернет, хотя телевидение тоже сохраняет еще какую-то роль. Можно ли говорить о том, что литература утрачивает свои позиции основного искусства? Да, и вот сейчас Нет, не совсем так. То, что она утрачивает позиции основного искусства, по сравнению с кино, это, наверное, очевидно. Кино все-таки как минимум по популярности, или не очевидно? Вот тут не соглашусь. Не очевидно. Не соглашусь совершенно. Потому что, смотрите, вот последний пример. Прекрасный сериал «Эпидемия». Вот правда, без преувеличения говорю, прекрасный сериал, даже вне контексте ситуации с пандемией. В мировой реальный сериал отличный.
Сериал «Эпидемия» написан по прекрасному роману Яны Вагнер. И роман сам по себе хорошее литературное произведение. И здесь как бы кино занимает, ну, я не хочу никого обидеть, но, скажем так, вторичную роль. Потому что в основе лежит текст. И есть куча таких примеров. Давайте мы посмотрим на интернет. Долгое время наш интернет был текстоцентричен. Ну, просто потому, что не было возможности насыщать его мультимедийным содержанием. Теперь, да, безусловно, на первое место выходят видео, выходят, скажем так, аудиовизуальные сервисы. Но давайте посмотрим, что сейчас очень хорошо развивается в интернете. Это сервисы, в числе прочих, сервисы, которые предоставляют автору возможность читать, в разном виде читать, слушать или читать на смартфоне книги. То есть есть Литрес, у которого, кстати, вы наверняка знаете, прекрасный проект Донской государственной публичной библиотекой. Я сам являюсь читателем Литрес именно через доступ ДГПБ. Есть Bookmate, есть прекрасный сервис Storytel, который существует, но я не мог себе такого представить там 5 лет назад, который существует по подписке, да. Ты подписан на этот сервис, ты платишь определенную абонентскую плату, и ты выбираешь любую книжку из списка, которую начитывает тебе прекрасный актер. То есть интернет постепенно... Я не говорю про весь интернет, потому что так говорить нельзя. Да, я говорю про интернет здорового человека. То есть интернет здорового человека, в отличие от интернета курильщика, избавляется от котиков и порнографии и начинает вмещать в себя другое содержание. Вопрос в том, что искать. То есть я могу искать прекрасные проекты, связанные с поэзией. Там я могу зайти, минутка саморекламы, на сайт prosodia.ru и познакомиться с тем, что происходит в поэзии сейчас. Я могу зайти в проект «Журнальный зал» и почитать выборку основных толстых литературных журналов, которым я доверяю. Я могу зайти на «Медузу» и познакомиться с прекрасными обзорами Галины Юзуфович. Я могу читать Горький и понимать, что происходит в литературе сейчас. Я не говорю про проект «Полка», великолепный, умный, значимый проект. То есть все это есть. Вопрос только в том, знаете, вот когда вы там читаете, там листаете свою ленту в Фейсбуке или в ВКонтакте, вам в числе первых предлагается именно то, что вам нравится, то, с чем вы взаимодействуете. Вот ты просто можешь сформировать себе такой интернет, который тебя не вырвет из литературы, а наоборот в литературу будет погружать. И здесь, опять же, глубокое мое убеждение в том, что современный интернет, современные технологии делают литературу более понятной и более доступной. Более того, в Ростове-на-Дону с этим меньше проблем. Но в более удаленных городах, вообще в территориях, как следить вообще за новинками, если, допустим, есть один книжный магазин, который пополняется не очень регулярно, и есть, допустим, 1 или 2 библиотеки, в которых фонды сформированы раз навсегда. Ну, как правило, редкость, но тем не менее. Что делать? Вот и тут таки начинает выходить на первый пласт та самая среда. Но я понимаю, что мы сейчас говорим о дистрибуции. А ваш вопрос был в том, изменил ли, скажем так, интернет восприятие. Нет, мне кажется, нет. Сейчас очень модно говорить про клиповое мышление, про то, что все мы можем воспринимать только маленькие тексты, и что нам нужно делать паузы, когда мы читаем большой текст. Нет, мне кажется, сам по себе принцип чтения, принцип восприятия художественного произведения, он остается прежним. Потому что, вот опять же, были эти периоды экспериментов, сетевая литература, были манифесты, которые фактически не спровергали традиционную литературу, и авторы говорили о том, что все, что не есть интернет, будет как бы разломано как станок Гутенберга. Но эти времена закончились. И смотрите, все самые актуальные литературные произведения изданы на бумаге. Они покупаются, и, о ужас, у нас открываются новые книжные магазины, куда можно прийти ногами, взять книжку, унести ее с собой,
и читать в таком в традиционном варианте, не сообразуясь с новыми нарративными стратегиями. Интернет немножечко меняет сам принцип рассказывания историй, но это скорее сейчас относится к журналистике, а не к литературе. Даже литературные проекты сейчас существуют с использованием принципов лонгридов, с использованием принципов того же самого клипового мышления, литературности, интермедиальности и всего-всего-всего такого прочего. Но опять же, это очень нишевая вещь. Это нишевая вещь, скажем, для литературоведов, критиков, филологов, для тех, кто живет в литературном процессе. Если мы говорим про читателя вообще, про некого такого сферического читателя в вакууме, то для него как бы литература остается литературой через книжку. Книжка может существовать в абсолютно разном виде. Это может быть аудио, это может быть электронная книга, это может быть традиционная книга. Это можно даже, я не знаю, там сказать там «Привет, Сири» или «Привет, Алиса», начни мне читать это произведение и идти заваривать себе кофе. Но это все равно остается книжка, по сути своей. Вот. Но все-таки, когда мы заговорили о сериале «Эпидемия», я не мог не вспомнить о том, что да, в плане процесса создания по отношению к книге он вторичен, но в плане фокуса внимания потребителя, зрителя, читателя, многие же пришли к книге после просмотра сериала, а не наоборот. Точно так же было и с «Игрой престолов». Очень многие начали, даже из моих знакомых, читать книгу после того, как первые 2 сезона посмотрели. Я хотел спросить о том, есть ли у литературы потребность отвоевать себе это внимание обратно у кино, телевидения, различных форм интернет-досуга. Нужно ли это литературе вообще? И если нужно, то может ли она это сделать? Мне кажется, литература, да, она в принципе никогда не конкурировала с другими видами досуга. Нет такого выбора между тем, почитать ли мне книжку или посмотреть ли мне кино. Нет такого выбора между почитать ли мне книжку и, не знаю, там, посетить какую-нибудь выставку. Или там, почитать ли мне книжку, или пойти в театр. Это выбор, но это все равно, что, не знаю, я хочу есть только там сладкое или хочу есть только соленое. Там, я хочу по утрам есть только колбасу, или я хочу по утрам есть только там, бананы какие-нибудь. Это одно и то же. То есть литература в этом плане, как мне кажется, она не конкурирует среди других видов искусства за какую-то популярность читателя, популярность у публики, не у читателя. Потому что зачем это ей? Если... не знаю, давайте попробуем там привести аналогию со спортом. Да, если все начнут смотреть биатлон, то что останется футболу? Футболу останется та аудитория, которая с ним всегда, которая ему верна. Если все кинутся смотреть экранизацию Ван Гозера, то что останется Ван Гозеру? Ван Гозеру останутся те читатели, которые были во все времена. Более того, я же работаю со студентами, и я обращаю внимание на то, что у студентов начинает формироваться устойчивый спрос, вот так вот по-маркетологически позволю себе, устойчивый спрос именно на письменные тексты, именно на книжки, именно на произведения литературы. И с этой точки зрения литература будет первична. А еще мы можем поговорить о явлении фанфика в современной культуре. Потому что фанфик, то есть по сути дела, это же генерирование текста, который основан, как правило, на другом тексте. И вот это очень интересный феномен. То есть человек нуждается в том, чтобы иметь дело именно с художественным текстом. В процентном соотношении, какая разница? Если литература будет самым популярным видом досуга, это будет хорошо или плохо? Я не знаю. Да, конечно, там продажи книжек возрастут, и авторы станут получать больше денег. Это здорово. Но вот это, по-моему, соотношение хороших книжек
и как такого элитного, что ли, вида досуга, и массовых развлечений как массового вида досуга, оно было все время, и наш век не исключение совершенно. Ну, позитивно, обнадеживает. Да, нет, я могу там хвататься за голову, кричать, там современная молодежь не читает, говорит, что никому не нужна литература, все смотрят кино, все сидят в Ютубе, да, и мы с вами сидим в Ютубе, да, и мы с вами смотрим кино, но это не значит, что мы не уделяем время книге и попыткам ее какого-то глубокого постижения, нисколько. Ну, то есть нет смысла пытаться оторвать людей от других видов досуга ради литературы вообще никакого. Слушайте, ну как можно насильно человека заставить получать удовольствие? То есть вот допустим, там человека заставляют в школе любить Пушкина. Ну правда, да, то есть ты должен, выходя из школы, должен знать, почему Пушкин велик. Там, почему, я не знаю, или там, почему у нас, значит, Печорин лишний человек. Ну, ты выходишь с этими шаблонами сформированными. Окей, ты потом приходишь во взрослую жизнь, и ты ненавидишь ни Печорина, ни Онегина, ни всю остальную русскую литературу, потому что тебя заставили ее любить. Зачем нам такая любовь к литературе? Пусть литературу читают те, кто хотят. Те, кто хотят, да. Пусть это будет 5% общего населения. А если мы сейчас как бы вместо литературы там заменим искусство, а почему не ходят на выставки современных художников? Вернее, ходят, но далеко не все. А почему об этом не трубят на каждом шагу? Ну, просто потому, что это искусство, просто потому, что оно далеко не для всех. Андрей Сергеевич, спасибо вам большое за разговор. От лица Донской государственной публичной библиотеки я должен отблагодарить вас небольшим подарком. Спасибо, это очень приятно. А к тому же это Алексей Варламов, один из любимейших моих авторов. И это роман «Взросление» и одно из лучших издательств АСТ. Я посмотрел. Спасибо вам большое. Ну что ж, спасибо большое за просмотр. Увидимся с вами в следующем выпуске нашего проекта «Беседы у камина».